Всем привет, друзья! 4 января. Что-то, в принципе, ничем сильно не занимался эти дни, поэтому нечего было так записать. Вот. Морозы у нас спали, все-таки уже не холодно. Не знаю, видно, не видно. 24, в общем, после 45-48 градусных морозов это тепло. Но пришла другая проблема, это ветер. А ветер, гад, дует, и снег надувает, и надо откапываться. Натворится, друзья, вон что. Здесь баннер подпирал, пал. И это за ночь надуло. Ты отпустила этого балбеса все-таки? Отстань, лошадь. Ты бери ту лопату, я эту сейчас заберу. Это мне помогает откапываться. Но я решил в первую очередь откопаться на улице. Уйди отсель! Уйди, сказал! Я тебе сейчас... Не знаю, собачку побегать маленько. А тут, друзья, вон что творится. Тут еще мне метров, наверное, 15 где-то, 17 до дороги. Стой вот такой. Здесь сантиметров 30, местами 40. Задуло. Затрамбовало. Ну, будем сейчас дальше откапываться. Дует и сейчас дует. Что сделать? Будем копать. В общем, ничего интересного пока не происходит. Вот. Снег сейчас вычистить, вывести надо. Но сегодня только откопаюсь, скорее всего, потому что время уже 3/4. Сейчас пару часиков и все, и темно. Копаемся, завтра день возить снег. Вот и вся работа. Все дела встали, занимаемся только снегом. Мороз кончился, а вот ветер — это не есть хорошо. Ну что, друзья, почти 4. Но что-то как-то не климатится этим ветром. 25, ну что-то за ветра как-то прохладненько. В общем, откопал я за оградой, но отрыл с горем пополам. Сейчас. Не знаю, насколько камера передаст. Здесь, наверное, уже 1,20 м, 1,30 м сугроб. Но я сюда только вот сегодня кидал. Там чуть-чуть было, потому что оно дует у меня с той стороны все. И я сюда стараюсь не чистить, не накидывать. Сейчас там в ограде дочищу, еще выйду, полосы прохерачу, как снегозадержание. Тогда будет получше. Ну а здесь, друзья, уже почти с меня ростом. Где-то 1,60 м, 1,70 м уже сугробины. Вот. Ну, баню в уголь закинул. Пускай шает. Чтоб каша не мерзла, вода. Ну, откапываю теперь ограду. Продолжаю. Оно как бы дует и дует. Уберешь только, дует. Сейчас отсюда вон
за забор сразу. Пока дело садить, уже все нормально будет. Ну, снега. Я тут, друзья, вывозил, правда, не снимал, не показывал. Получается, вот эту кучу не вывез. А вот эту вот здесь вот вывозил. И вон ту кучу тоже вывозил. Но там было просто уже это неудобно ходить. Получается, было здесь вот уже не пройти, не проехать, ни навоз не вывести. Я ее вывозил, это вот за вчера и сегодня опять накидал. Еще вот здесь вот. Здесь тоже снега не было, было все убрано. Вот. Ну, сейчас покажу, что на крышах творится. О, крыжаки какие нахерачило. Ну, я здесь собью вывозить утром буду. Там пока не буду скидывать. Да надо будет наверх, на дом залазить. Ну, на дом, на веранду. Вон на веранде настелила. Надо скидывать. Вот такие пироги. Ну, снег это подбрасывает добро. В общем, все, веселье новогоднее заключается. Бери лопату и бери больше, кидай дальше. Вот такие пироги, друзья. Ну вот, пока больше другой работы сильно нету. Все-таки, хоть сегодня и тепло, но ветер, не ветер. Да надо снег убрать, прибраться. Там после 15-го поеду в Канск. Вот, скорее всего получится купить карданчик на трактор. Загадывать не будем, но должно получиться там, если подработать, возможность наколымить. Загадывать, конечно, не буду. Ну, надеемся, что все получится. Ладно, друзья, на этом всем удачки, всем хорошего праздничного настроения и всем пока.